Всем огромный привет! Мы сегодня поговорим о влоге канала Новый День. Оксана не устает меня радовать. Она выпускает уже который влог подряд. Прям вот действительно наступил новый день, и у Оксаны выходит новый влог. Это просто удивительно, потому как Оксана обычно выпускает свои влоги раз в 2 дня, раз в 3 дня. Бывает, что и раз в неделю. А тут прям уже пару дней подряд ежедневно. Ну, что же сказать, похвально. Ну, а пока я буду рассказывать, что произошло у Оксаны в этом влоге, вы ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы оставаться в курсе новых обзоров. И если вы считаете, что этот обзор заслуживает большего количества просмотров, ставьте лайки активнее. Говорят, что лайки продвигают видео. Весь влог был посвящен хождению Юры и Оксаны по Ашану. Говорит Оксана, что, мол, поснимает она нам Ашан. Для нас. В общем, да, что Лена, что Оксана, они обе снимают видео для нас. Ни в коем случае не для себя, не для своего заработка. Нет, что вы, все для любимого зрителя. Так как Юре скучно в одиночку ходить по Ашану, в этот раз Оксана решила ему составить компанию. Говорит, я к Юре присоединилась. Пришли они в Ашан, и Оксана говорит, идем в Ашан, в том числе и за очередными перчатками. Потому как все мы помним, Оксана потеряла очередные перчатки. И это уже вторые перчатки, потерянные Оксаной за зиму, насколько я понимаю. Но, учитывая то, что зима только началась, я думаю, Оксане надо купить 3-4 пары минимум. Потому как у Оксаны все впереди, Оксана только вступила на путь потерь перчаток. Курс валют заметила Оксана. Говорит, вот, если вы хотите купить валюту в Таиланд, смотрите, какой тут курс. Ну, правильно, все летят только в Таиланд. Все дороги ведут в Таиланд. И, конечно же, люди покупают валюту только для того, чтобы полететь в Таиланд. Других целей у людей, конечно же, нет, по мнению Оксаны. В общем, Оксана бредит уже этим Таиландом и ждет не дождется, когда они туда полетят. Показывает там Оксана полки, на которых раньше были яйца в лотках, а теперь, мол, там молоко. Ну да, в принципе, Юра нам об этом и рассказывал, когда пришел из магазина. Помните, говорит, вот, яиц нет, теперь у меня стоит там молоко. Но, тем не менее, Юра сходил в тот день в магазин и купил яйца за 111 рублей за десяток. Ну, молодец, Юра, нашел яйца в тот вечер, могу его поздравить. В этот раз яйца в магазине стоили 105 рублей за десяток. Ну, а 30 штук в этот раз в Ашане можно было бы купить за 314 рублей. Были все-таки полки с яйцами в Ашане, и это здорово. Вот. Интересно, а жаба не задушила Юру? Представляете, в прошлый раз он ходил 111 рублей потратил, а тут можно было бы за 105. Не в тот магазин пошел Юра, явно не в тот магазин. А так, глядишь, и сэкономил бы. 6 рублей тоже деньги, правда ведь? Особенно учитывая крайнюю прижимистость Юры. Вот прям уже его экономия граничит с жадностью. Хочет Оксана купить майонез, говорит, давай сейчас купим майонез, чтобы потом не ходить, прям вот 2-3 пачки, что ли, да, майонеза этого самого купим. Нет, говорит Юра, это отрава. Оксана ему вторит, говорит, отрава. Ну вот что такое, а? Юра сказал нет, значит нет. Юра сказал да, значит да. Юра сказал, что это отрава, значит отрава. И Оксана покорно соглашается со всем тем, что говорит Юра. Кошмар какой-то. Кстати говоря, Оксана собиралась взять майонез не из холодильника, а просто так вот он, ну, при комнатной температуре, будем так говорить, хранится. Ну, конечно, лучше было бы брать из холодильника майонез. Но в любом случае Оксана не взяла ни один вид майонеза, ни другой вид майонеза она не взяла. Потому как Юра посчитал, что не надо брать майонез. Майонез они возьмут попозже, ближе к Новому году. И я очень надеюсь на то, что все-таки они возьмут его из холодильника. Все будет более-менее натуральным. Ну, приблизительно хотя бы. И, конечно, в том майонезе, который хранится в холодильнике, меньше консервантов. И это уже хорошо. Выбирают они сыр. Оксана говорит, мол, вот Юре сыр от Козы нравится. Ну, может быть, фирма такая от Козы, не знаю. Может, марка какая-то от Козы. Почему не сказать, что козий сыр? Ну, видимо, какая-то все-таки торговая марка. Ну и вот этот самый сыр от Козы съедает Оксана. Да, Юра говорит, даже я не успеваю понять, что сыр в доме есть. Оксана сразу его весь и съедает. И Оксана говорит о себе в третьем лице. Говорит, да, Оксана хорошо справляется с этим делом. То есть, так говорят о себе дети. Дети до 3 лет, если я не ошибаюсь. О себе в третьем лице говорят. Оксане нравится, да. Оксана ест, Оксана гуляет, Оксана 5-я, Оксана 10-я.
Она говорит, я люблю это, я это ем. Я пошла с Юрой в магазин. Нет, Оксана, Оксана, то Оксана это. Ну что за детский сад такой? Сколько девочки Оксаночки годиков? 50 годиков? 51 годик или 52 годика? Юра встретил подписчиков, зовет Оксану, мол, иди поздоровайся с подписчиками. Оксана, кстати говоря, не торопится идти здороваться с подписчиками, еще разглядывает какие-то там сыры. В общем, да, я так понимаю, что подписчики для Оксаны, ну, вообще не важны. Не торопилась она на встречу с ними, абсолютно. Хотя на ее месте я бы и поторопилась, да, потому как все-таки подписчики – это те люди, которые продвигают канал Оксаны вперед. Соответственно, рассматривают ее влоги и, понятное дело, ну, может быть, косвенно, но тем не менее выплачивают ей зарплату. Потому как, что бы кто ни говорил, все равно YouTube платит и платит неплохо. Даже в нынешние времена. Замечает Оксана, что и она, и Юра экономисты. Ну, можно и так сказать, да. Если от глагола экономить, то прямо это вот про них, да. Они прям вот экономны на грани жадности. Что Оксана, что Юра. В общем, да, они нашли друг друга. Толком так и не выбрали сыр, и Оксана говорит, вот в Доминикане мы будем есть сыры. Но я подумала, а сколько же надо заказать того сыра или в отеле, где все включено, есть этот сыр, так, чтобы отбить поездку в Доминикану. Ну, с точки зрения экономики, конечно, это очень невыгодное такое вот дело, да, мероприятие. Поэтому, да, скорее всего, Юра и Оксана все-таки от глагола «экономить» экономисты, но никак не от существительного «экономика». Ни в коем случае. Увидела Оксаны банки с красной икрой и говорит, это имитация красной икры. Куда ее добавлять? А куда ты добавляешь настоящую икру красную? Туда же будешь добавлять и имитацию этой самой красной икры. Бутерброды будешь делать? Да на блины намазывать, почему бы и нет? Но видите, видимо, все-таки нет. Оксана считает, что она достойна настоящей икры. Но, извините, настоящая икра в несколько раз дороже, и вряд ли Оксана купит эту самую икру. Настоящую. Радовалась бы имитации. Хотят они купить и с собой взять шоколадки. Но шоколадки, конечно, по акции, то есть те, что подешевле, да. А для чего? Для того, чтобы угощать бабулю их. Какая у них там бабуля есть, я не знаю. Если вы знаете, что там за бабуля их в Таиланде живет, напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Я подозреваю, что этой самой бабуле не намного больше лет, чем Оксане. Помним мы все бабулю в Турции, помните? Приблизительно возраста Оксаны и Лены она была, эта женщина. И одна, и другая в том ателье швейном, да? Так что, я думаю, тут такая же история. Этой бабуле не более 50 лет, я считаю. И почему эта женщина стала их бабулей, я тоже не знаю. Напишите в комментариях, пожалуйста, эту историю. История о тайской бабушке. Хочется Оксане попить кокос. Да, именно попить кокос. Не молоко кокосовое, а кокос. Вот жаль, что не взяла Оксана тот самый орех кокосовый и не стала его пить. Я очень на это хотела бы посмотреть. Юра жалуется, говорит, вот я всем в прошлый раз, когда были в Таиланде, подарил подарки, а в ответ мне единственному никто ничего не подарил. То есть всем подарили, говорит, кроме меня. Представляете? Бедный Юра, как он переживает. Не отбил Юра подарки. Ни в коем случае не отбил, только потратился. Ой, ну не было Алаверды, ну что ты будешь делать? Наверное, именно по этой причине сейчас берут и не самые дешевые шоколадки. Ну, а подарки вообще они в этот раз не стали выбирать для того, чтобы с собой повезти в Таиланд. Только вот шоколадки и то самые дешевые. Обиделся Юра на дарителей, так сказать, тайских. И вообще Оксана ходила по этому магазину и говорила, вот колбаса. Да, она такая дорогая, но такая маленькая. Взять, не взять, ну вообще сам процесс. Потом увидела молоко кокосовое уже в тетрапаковской упаковке. Говорит, да, я понимаю, что оно из Таиланда привезенное, да. Но, говорит, хотелось бы все равно его купить. С одной стороны. С другой стороны, мы точно такое молоко увидим там в Таиланде, и оно там, я думаю, будет дешевле. Юра, запомни, сколько стоит здесь это самое молоко. И потом сравним с ценами в Таиланде. А вообще все-таки надо было бы, говорит, купить сам процесс. Что она имела в виду, я не понимаю. Что сам процесс? Питья этого самого молока? Может быть. Подошли они к полке со всякими соленьями, и Оксана увидела там кислую капусту в упаковке. Говорит, взять такую капусту? Юра как отрезал, сказал, нет, Оксана, а я хочу.
Но в итоге так и не взяли, насколько я поняла. Потому что Юра сказал нет, значит нет. И что бы там Оксана хотела или не хотела, это сугубо дело Оксаны. С одной стороны. С другой стороны, я так понимаю, у них бюджет разный. Вот взяла бы Оксана то, что она себе хочет, да и все, и оплатила бы из своего кошелька. Юра взял бы себе то, что он хочет, и оплатил бы все из своего кошелька. И не было бы никаких, ой, а можно это взять? Ой, я это хочу. Ой, это такое дорогое. Ой, ну я не знаю, брать, не брать. Ну не было бы этого всего. Каждый брал бы то, что хочет сам. Но, видимо, то ли они бюджет свой объединили, или, возможно, Оксана хочет показать, какая она хорошая, какая она классная, как она подстраивается под Юру, с тем, что, может быть, Юра рассмотрит все-таки ее кандидатуру и возьмет ее в жены. Ну, на это, конечно, может только надеяться Оксане. Потому как если бы Юра действительно хотел на ней жениться, давным-давно женился бы и не тянул бы столько лет. Выбирает Оксана Аджику, говорит, вот, эта Аджика такая дорогая, я прям не знаю, наверное, я не куплю ее. Так и не купила, кстати. А вот эта Аджика, говорит, дешевая, классная. А потом подумала, постояла, говорит, да, она дешевая, но там галимая соль. Так Оксана и выразилась. Ну, что сказать. Хочешь что-то хорошее, придется заплатить. Ну, а что-то дешевое, так там действительно одна галимая соль. Так что, да, надо расставлять правильно приоритеты, Оксана. Ну, конечно, я хотела бы так, чтобы было и дешево, и сердито. Но такого, по крайней мере, в этот раз в магазине не было. Не было хороших таких акций в магазине. Юра, смотри, тут что-то продают по скидочной карте. У тебя есть скидочная карта этого магазина? Юра говорит, конечно, есть. Я же в магазин пришел. Как я могу без карты прийти в магазин? Действительно, Оксана нашла, что спросить и у кого. Конечно, у него есть скидочная карта. Понятное дело. Я не удивлюсь, если он еще и собирает какие-то баллы, какие-то бонусы, какие-то наклейки магазина. Вообще не удивлюсь. Это же Юра. Экономит на всем, всегда и везде. И вот даже на себе он экономит. Говорит, очень люблю баклажаны, яичницу с баклажанами. Но Оксана говорит, а я ж тебе вот последний баклажан пожарил. В принципе, дома сейчас нет никаких баклажанов. А Юра говорит, ну ничего, сделаем перерыв. Мол, они очень жирные. Нашел, в общем, причину, да, по которой он сейчас не хочет баклажаны. Говорит, они очень жирные. Сделаем перерыв пару дней, а потом купим дорогие баклажаны. Да, экономит даже на себе. И Оксана с юмором подчеркнула, говорит, экономисты в магазине. Ну, что есть, то есть. Экономные 100%. А вот насчет экономистов, как специалистов в экономике, я тут, конечно, поспорила. Крема для рук увидела Оксана. Почему не крема, не знаю, но крема. И говорит, вот тут можно найти зубную пасту, но, говорит, мне нравится моя зубная паста с мужиком и с углем. Думаю, что же за зубная паста такая с мужиком и с углем? Потом говорит, нет, с солью, с мужиком и солью. В общем, потом Оксана нам показала, что это за зубная паста, они ее привезли из Таиланда. Говорит, сначала она им не очень понравилась, а потом как расчистились, заявляет Оксана. Представляете, я такое выражение еще не слышала. Расчистились в плане чистки зубов. Вот так. Вот они зубы свои расчистили вдвоем на пару. Ну, Оксана как скажет что-то. Конфеты, говорит Оксана, в открытом доступе. И очень велик шанс соблазняться. Да, Оксана не умеет выражать свои мысли правильно. Очень велик шанс соблазняться этими конфетами в открытом доступе. И Юра, восприняв эти самые слова Оксаны как руководство к действию, взял лопату для расчистки снега и этой лопатой прям в эти конфеты так залез, будем так говорить. Оксана говорит, что ты делаешь? Зачем? Не надо. Сейчас придут, позовут охрану. Что ты? Заставят платить за все конфеты. Это, вы знаете, Юра сразу так дисциплинировал, он сразу так лопату вытащил оттуда и все в сторонку. Это не я не я, и Ката не моя. Вот что делают штрафы с людьми, сразу их дисциплинируют. Кстати говоря, Юра потом еще одну лопату нашел, говорит, вот смотри, Оксана, будешь расчищать снег. А почему бы не взять тебе эту лопату для себя? И своей лопатой расчищать какие-то там дорожки, к машине, например, дорожку, да, ну или, возможно, при помощи лопаты откапывать эту самую машину Оксаны из-под снега. Ну почему бы и нет? Но, видимо, нет. Машина Оксаны пусть сама ищет себе лопату и сама расчищает свою машину от снега, и тропинки сама расчищает. Пусть все делает сама. Это ее все. Видимо, так Юра рассуждает. Но он считает, наверное, себя молодцом в каком плане? В том плане, что он нашел лопату для любимой женщины, да-да. Юра эту лопату, которую вот он предлагает Оксане, в подарочный пакет засунул и говорит, вот посмотри, такой вот подарок на Новый год. Я вообще не знаю, что было с Юрой в магазине в этот раз. Он прям вот был в ударе. И говорит Оксане, вот каждому будет рад такому подарку. Оксана говорит, ну вот начнется у тебя Новый год. Начнется Новый год у тебя. Такая вот фраза интересная. Мол, ты будешь рад подарку лопате?
Ну, Юра понял, что что-то не то сделал. Говорит, нет, не буду. Вытащил лопату из пакета, пакет на место, лопату на место. Все, больше вопрос о лопате не поднимали. А зря. Ведь лопата Оксане нужна. Нужна для того, чтобы Оксана могла выехать с парковки зимой. Бокалы какие-то увидела Оксана. Говорит, ой, бокалы для шампанского. Пластмассовые, решила Оксана. Взяла тот бокал и стала им бить о полку. Представляете? Ужас какой-то. Потом Оксана говорит, ой, нет, он стеклянный. Чуть-чуть сильнее она ударила бы, и все, и разбила бы этот бокал. Но видите как, хорошо, что все обошлось. Я просто в ужасе. Для чего она это делает? Вот, ну, действительно, разбила бы она. Такой бы штраф заплатила бы, что мало ей, конечно, не показалось бы. И вряд ли бы Юра ей помог бы с оплатой этого штрафа. Но Оксана, видите, об этом абсолютно не подумала почему-то. Юра, как я уже сказала, был в ударе в этом магазине. Он какие-то игрушки увидел интересные, какие-то гномики, какие-то дракоши. И стал фотографироваться с этими самыми гномиками. Оксана его с одним гномиком сфотографировала, с другим гномиком сфотографировала. И говорит, ой, мне этот не нравится, этот мне больше нравится. В общем, Оксана говорит, ну давай купишь себе одного из гномиков, почему бы и нет. Он говорит, не-не-не, мол, я уже вышел из этого возраста, но тем не менее, конечно, было бы здорово иметь такие вот фотографии с этими самыми игрушками. Оксана говорит, ну почему нет, дотронулся, женись. Вот, все-таки у Оксаны в голове есть какие-то матримониальные планы относительно Юры. Только вот у Юры этих планов нет и рядом. Нет нашей Леночки, говорит Оксана, а то подарил бы Юра ты ей дракошу за 1000 рублей, игрушку. Думаю, да, Леночка, это что, ее сестра Лена или турецкая Лена? Просто интересно. Думаю, Юра сам себе не может сделать подарок, хотя, в принципе, он говорил о том, что у него в детстве игрушек не было, и хочется сейчас, мол, этот пробел восполнить. Но, тем не менее, себе он не может позволить эту игрушку, аж 1000 рублей стоит, хотя очень, конечно, ему понравились и гномики, и всякие дракоши. А тут на тебе Леночки подарит. Ой, кошмар какой-то. Конечно, если речь о сестричке Леночке, да, потому как эта сестричка Леночка, она как может портит жизнь и Юре, и Оксане. Но если речь, конечно, о турецкой Лене, то, понятное дело, было бы неплохо ей подарить какой-нибудь вот такой вот символический подарок, да, подарок, символ Нового года или какого-нибудь гнома и так далее, да. Почему бы и нет к Новому году? Хороший был бы подарок. Но они с этой турецкой Леной видятся крайне редко, поэтому все-таки думаю, что речь шла о Леночке и о сестричке. Вот Дракошев сколько много, восклицает Оксана. Дракошев сколько много. Это говорит женщина, которой достаточно много лет для того, чтобы уже, выучить русский язык в конце-то концов. Не говорить Дракошев сколько много. Ой, а Юра взял Деда Мороза в очередной раз, когда подошел к полке с игрушками, и с ним ходит по магазину. И Оксана ему говорит, Юра, брось все предметы, которые ты взял. Так и вспомнилась мне фраза из известного фильма «Паниковский, бросьте птицу». Но Юра говорит, я не наигрался в детстве, у него даже не было оловянных солдатиков, коллекции оловянных солдатиков не было, только у друзей были всякие эти коллекции, игрушки. Так что да, Юра не наигрался. Вот Юра, мальчик маленький, в теле взрослого мужчины, и Оксана, маленькая девочка в теле взрослой женщины. И по этому параметру они тоже нашли друг друга. Вот они жадные до невозможности, оба одинаковые. И вот в обоих них сидят маленькие детки. В одном мальчик, который не наигрался игрушками в детстве, а в другом девочка, которая тоже, видимо, не наигралась. Хотя, в принципе, он сказал, нет, ей главное, чтобы в детстве ее родители отпускали погулять. А, мол, игрушки у нее были. Но все равно Оксана девочкой осталась. Она о себе говорит в третьем лице единственного числа, и она позиционирует себя как девочку. Так что где-то нам Оксана все-таки врет. Я думаю, что в ее детстве игрушек у нее тоже не было. Ну и, понятное дело, Оксана заявляет, что цены в Ашане дешевле, чем цены в ГУМе. Дешевле цены. И когда речь зашла, кстати говоря, о том, чтобы откапывать автомобили, Юра говорит, вот есть такая услуга, 2000, и мы откопаем ваш автомобиль из-под снега. Юра говорит, дайте мне 1500, я откопаю ваш автомобиль. В общем, да, Юра будет демпинговать. Подошли они к пылесосам, и Юра стал их обливать грязью. Говорит, посмотри, тут какие-то неполноценные и убогие пылесосы в этом магазине. И вообще, убожество пылесосное всегда в Ашане. Оксана говорит, ну зачем ты так, мол, Юр, говоришь, не надо. Но Юру было не унять. Остапа понесло, как говорится.
Хрень какая-то, а не пылесосы, продолжил Юра. Ну, ужас какой-то. Думаю, что с Юрой? Да, понятное дело, наверное, он хочет показать, что те пылесосы, которые вот у них есть, те, которые им прислали на обзор, они лучшие в мире, понятное дело. Надеяться на то, что рекламодатели будут смотреть этот влог и поймут, что их пылесосы классные. Но, видите, Оксана не поняла задумку Юры и говорит, вот один пылесос, да, действительно, мы им пользуемся, действительно хороший, а другой пылесос Ева, робот-пылесос, он у нас давным-давно не работает, его надо хотя бы раз запустить, чтобы он не заржавел окончательно и бесповоротно. Так что да, надо было бы договориться и Юре, и Оксане, что они будут говорить, и о чем они будут говорить, и как они будут говорить об этих самых пылесосах. Но видите, не договорились. Юра увидел гитары, которые продаются, взял укулеле, хорошо, что не гитару взял, только укулеле, и на этой укулеле стал якобы играть. Оксана говорит, положи это все на место, ну, правильно сказала ему, зачем ему еще и укулеле. И говорит, вот на гитаре, мол, я умею играть только одну мелодию, то ли в траве сидел кузнечик, то ли какую-то другую простенькую какую-то мелодию, мол, папа научил. Думаю, о, папа еще и на гитаре умеет играть. Как он всесторонне развит, подумала я, это же надо так, а? Интересно, когда нам Лена скажет, что она тоже умеет играть на гитаре какую-нибудь простую песенку, и что тоже ее папа научил? Ну что, это просто дело времени, надо дождаться. Обязательно Лена скажет, что ее тоже папа чему-то учил. А вот научилась ли Лена? Это второй вопрос. И научилась ли Оксана? Это тоже второй вопрос. Но то, что папа учил, значит, папа все-таки умеет играть на гитаре. Все-таки, да, универсальный он у них. Везде работал, и в пожарной охране он работал, и в авиации он служил, и еще где-то. В общем, кем он только не был. Он еще и музыкант, плюс ко всему. Проходят Юра и Оксана мимо елок, и Оксана увидела, что елка какая-то осыпается. И говорит, куцая елка осыпается. Оксана, понимаешь, что такое куцая? Не понимаешь, по-моему, да? Куца это низенькая, коротенькая, но никак не осыпающаяся. Ну, Оксана, видимо, что куцая, что осыпающаяся, все одно. Знаете как, что воля, что не воля, все одно. Удивительно, что тут она не сказала. Сам процесс. Очень удивительно. Юра выбирает себе средства от облысения. А Оксана говорит, вот мне скорее должны скоро прислать какой-то там комплекс от облысения и от выпадения волос. Но я, Юра, с тобой не поделюсь. Прямым текстом сказала. Ну, я же говорю, жадность родилась раньше Оксаны. Ну, а потом Оксана замечает, мол, чтобы волосы не лысели, Юра решил купить репейное масло и втирать его будет. Интересно, куда волосы будет втирать, которые не должны лысеть. Я не знаю, честно слово, куда Юра будет втирать масло. Это, конечно, интрига. А вообще лысеющие волосы, это что-то новенькое, конечно, да. Ну, вот таким получился у меня обзор влога канала «Новый день». Он был длинным, и обзор у меня тоже получился длинным. Но, извините, какая музыка, такие и танцы. Всем огромное спасибо, кто досмотрел до конца. Всем пока.